Женщина никогда не влюбляется в образ. Она влюбляется в состояние, которое чувствует рядом с мужчиной. Сначала это почти незаметно. Легкое внутреннее притяжение. Ей может казаться, что это просто интерес. Но на уровне подсознания ее психика уже начала анализ. Она считывает не твои слова, она считывает твою нервную систему. Насколько ты спокоен, насколько стабилен, насколько ты зависим от ее реакции. Женская интуиция работает быстрее логики. Если мужчина слишком старается понравиться, это чувствуется. Если он ждет одобрения, это видно в его паузах, в его взгляде, в микродвижениях. А когда мужчина не нуждается в подтверждении своей ценности, рядом с ним возникает особая тишина. И именно эта тишина начинает притягивать. Первый этап — ее наблюдение. Она проверяет, как ты реагируешь на давление, на отказ, на дистанцию. Если ты начинаешь менять поведение, подстраиваться, искать способы удержать внимание, баланс смещается. Женщина теряет ощущение силы рядом с тобой, а без ощущения силы уважение не формируется. Но если ты остаешься устойчивым, если твой тон ровный, если твои решения не зависят от ее настроения, ее интерес начинает углубляться, потому что стабильность — редкость, а редкость всегда ценна. Женщина ищет не эмоцию, она ищет опору, не вспышку, а фундамент. Когда она начинает делиться личным, это не просто разговор, это тест на глубину. Она наблюдает, способен ли ты выдержать ее чувства, не пытаясь их контролировать. Если мужчина боится женской эмоциональности, он теряет позицию. Но если он сохраняет спокойствие и пространство, она чувствует безопасность. Есть еще один скрытый момент — пауза после ее провокации. Если ты не реагируешь мгновенно, если ты не оправдываешься, если ты не начинаешь доказывать, ты демонстрируешь внутреннюю автономию. Автономия рождает притяжение. Потому что женщина инстинктивно чувствует разницу между мужчиной, который выбирает, и мужчиной, который боится потерять. Иногда она создает дистанцию. Меньше сообщений, меньше инициативы. Это не всегда потеря интереса. Это способ увидеть, начнешь ли ты терять центр. Если ты сохраняешь фокус на своей жизни, на своих целях, на своем развитии, ее уважение усиливается. Самая сильная привязанность формируется не через постоянный контакт, а через ощущение значимости без зависимости. Женщина остается рядом с тем, рядом с кем ее нервная система успокаивается, где нет хаоса, нет давления, нет борьбы, есть уверенность, есть границы, есть тишина, в которой чувствуется сила. И в конце она выбирает не того, кто громче говорил о чувствах, не того, кто больше старался. Она выбирает того, кто не потерял себя в процессе, потому что настоящая привлекательность — это не внешность, не слова и даже не внимание. Это внутреннее состояние мужчины, который знает свою ценность и не нуждается в подтверждении. И именно это состояние она чувствует еще до того, как ты заговоришь.